It's not easy talk about one so high personality like our Gurudeva Srila Bhaktivedanta Vana Maharaj. Не так-то просто говорить о такой возвышенной личности, как мой Гурудев Шрила Бхактивинода Вана Махарадж. We can have one special darshan and fix our mind and lost our senses if you really see how many light and love he has inside his body. И получив его особый даршан, можно вообще как бы оставить чувства, да, как бы упасть в бессознание. Он еще даже имеет то, что вы не можете на самом деле представить, как действительно сияет его тело. Да, прочувствовал сияние, свет показывает, да, то есть сияет. Because Gurudeva is so sweet, is so pure, and the first time I see this great personality. Gurudev настолько сладостный, настолько чистый, и впервые я встретил эту великую личность. It was to me, now I can understand, but in that time I, of course, not understood correctly what was happening in my life. Сейчас я понимаю, уже могу понять, но в то время я еще не понимал, что произошло с моей жизнью. For example, our Gurudeva, he always says, from the Gopas, Vrajavasis, they look to Krishna like one friend, and they think Krishna can kill one demon because she has one mystical power. Как, например, когда мой Гурудев в Катхе рассказывает, как мальчики-пастушки, они смотрят на Кришну, да, вот как своего друга, на члена своей семьи, и им кажется, что вот это могущество, которое у него есть, ну, это просто какая-то мистическая сила, вот, благодаря ей он может это делать. So to me was like the same, because when first time I see Gurudeva, I see he has one different power inside. Something is mystical. Because in the first moment I cannot really understand correctly what kind of prema his bhavas and what kind of rasas he was madhurya, what kind of rasas he wanted talking to the people. То есть вначале я видел эту энергию, да, эту силу, исходящую от Гурудева, его могущество. Мне казалось, что это просто вот ну, как какая-то другая энергия, что-то ну, такой особенный, но я тогда еще не понимал, какая раса, да, какие бхавы заключены в его катхе. So I see with my eyes Gurudeva putting in transcendental ecstasy, like 200 persons chanting and dancing like crazy moves of Chaitanya Mahaprabhu. И я увидела, как Гурудев, он там было с ним около 200 преданных, и он всех погрузил в такое как бы безумие, настроение Чайтанья Махапрабху, они просто все неистово пели, танцевали в огромной ну, как бы экстазе, да? And for one person who see this in the first time, really it's a big shock. Big shock, because this is amazing, it's fantastic. И для человека, который видит такое впервые, для него, конечно, как шок, то есть он думает, как фантастика какая-то. And of course, Gurudeva is not so young, but he is out inside, and he jumped, and then like one teenager, it's amazing this. По возрасту Гурудев, он не такой-то и молодой на самом деле, но когда он танцует, он вообще как юноша, просто так очень активно танцует. So of course this was in the first moment. We have so many times, but I know has many devotees who cannot talk so much, and I really cannot explain the love, my love from Gurudeva. Yes. Я не могу выразить той любви, которая у меня в отношении Гурудева. Maybe we can say like. Is writing in the Shastras. Who can analyze this so high personality? Как в Шастрах говорится, кто может описать да, таких прославить таких возвышенных личностей? No Ananta Sesha with his unlimited
lips can say something and glorify. Даже Господь Анантошеша, у которого тысячи, бесчисленное количество голов, да, даже он не может прославить таких личностей. But I can try glorify something to purify myself. Но я попытаюсь что-то сказать, чтобы очистить себя. Gurudeva, Gurudeva is one real Sudacharya. If we can see his life since he was young and brahmachari, and what he's doing not only in Brazil but around the world, you can have certain he is from the spiritual world doing one special mission from of this movement of Chaitanya Mahaprabhu, the movement of Harinama Sankirtana. Видя поведение Шрилы Гурудева, да, вот его деятельность, не только вот как его проповедь успешно, да, активно в Бразилии, также во всем мире можно понять, что это личность, изошедшая из духовного мира, который просто пришел сюда с особой миссией, чтобы распространить миссию Шри Чайтаньи Махапрабху. And Gurudeva, God Krishna, give me this one small gift. I'm trying to improve myself playing harmonium, and sometimes I play the harmonium to Gurudeva, and when he look in my eyes and I feel he transmits some kind of bhava to me, I think my life is complete. И Кришна мне дал такой дар, то что я могу играть на физгармонии. А Шрила Гурудев, Шрила Ван Махарадж, он любит, когда играет на физгармонии. И Гурудев вот во время киртана всегда смотрел в мои глаза и вот чувствовал, что ему очень нравится. Он прям с такой любовью, он испытывает бхаву определенно в этот момент. И я понял, что вот когда я могу так радовать Гурудева, да, что он испытывает такие эмоции, что моя жизнь увенчалась успехом. So, in São Paulo City, we have the first ever, the name is Paulista. In Brazil, we have the first ever. Street. Yes, street. The first, more important street of Brazil is the different name Paulista, and it's one place when devotees doing sankirtana and giving books. А в Сан-Паулу, вот, в городе Бразилии, есть такая очень большая улица, да, где в основном выходят преданные, распространяют книги, поют киртан. Yes, and I always dream one day I cannot speak. Okay. I will try. One day I want to see. I want to see all this every with the all persons chanting Harinama. Однажды мне захотелось, чтобы по всей этой улице пришли преданные, повторяли и пели Харинаму. Because I think it is a common dream of all persons who do sankirtana. Ну, это в основном такая вот особая мечта для всех санкиртанщиков, кто вот поют. And I saw our Gurudeva doing this with million persons, like 2,000, 3,000 persons, I don't know how much persons. И на самом деле Гурудев, он устроил на этой улице однажды огромное шествие, Радхаятра, там 2-3 тысячи преданных, то есть вся эта улица, она была наводнена санкиртаной. And I cannot explain, but during these moments when every person was chanting, dancing in ecstasy, I had the one single moment when I really feel why Gurudev is here, just to take in all these fallen souls. So he comes from spiritual world, a practice of Vrindavan. I don't have the bow about this. И в этот момент
я подумала, что вот все вот эти преданные, которые там пели в экстазе, я понял, что Гурудев, он пришел сюда, чтобы забрать их всех, то есть чтобы освободить их, что именно за этим он пришел, за Пракрита, из духовного, Голока Бриндавана, да, из духовного мира, чтобы освободить этих падших душ. Yes, and he has his mood from Manjari, so sweet, like one young person. And in the same, you can see the most confidential teaching in his class. И вот его настроение, как Манджари, это можно также проследить, когда он рассказывает Харикатху. If someone really want to know all Siddhanta of our Guru Varda, Guru Pananga Guru Varda, it's very simple, it's just stay day by day here how Guru Deva and everything he will show in your mind and in your heart. Если вы хотите действительно обучиться Сидданте, нашей Рупануга Гуру Варге, вы просто должны жить с такой личностью, день за днем слушать от него Харикатху, и он проявит это в вашем сердце. So it's not it's so hard person, it's not easy see one Vaishnava so high like our Gurudeva. I know everyone has different feelings about Gurudeva. But really, the most important, I think, is develop this relationship with Gurudeva and day by day with Nishtha and love pray to Gurudeva because he has power to clean the most strong anatta who he cannot take out alone. Ну, так-то просто и очень-очень легко увидеть такого возвышенного Вайшнава. И на самом деле я знаю, что у многих разные отношения как бы к Гурудеву, но тем не менее, если кто-то с ним будет общаться, разовьет близкие отношения, он это почувствует, и Гурудев может вытащить самые сильные камни, вот эти вот анархии, и очистить сердце преданного. And if, for example, if you have some double about life or something, many times we think, you write to my Gurudeva, but if you listen to his Harikatha, he talk everything. Because it's like something like mystical. You think and Gurudeva talking the same day. It's fantastic, it's amazing. И бывает так, что преданные, они пишут письма, спрашивают у Гурудева что-то, но на самом деле такой Вайшнав, да, вот Шрила Гурудев, он все рассказывает в своей Харикатхе. И порой фантастические вещи, вот у человека, он просто в уме что-то подумал, какой-то вопрос, и Гурудев тут же начинает отвечать на твой вопрос во время Харикатхе. So, he really is a bona fide Rupanuga, one special Vrajavas, and he has so much love to each one of his disciples. We cannot understand the hurt of our Gurudeva. We can just feel he transmitting this bhava to us. И Гурудев, он истинный Рупануга, и он истинный Враджаваси, духовного Враджа. И сколько любви, сколько Бхав Шрила Гурудев проливает вот эту милость на своих учеников, и мы просто это чувствуем в сердце. So, thank you for this moment, for this precious moment. And he has this Paduska, Paduska of Gurudeva, sorry, Paduka of Gurudeva. And when I come to Moscow, I think I must bring something different. And first I was in São Paulo and I run in two stores to buy the same color. And I find this and of course we make one arrangement, put one with one flower, take the other. And then see Gurudeva look, maybe it's different. But I think, well, I don't know if in Moscow someone has another, but... Yeah, very good. So today we have this one.
Окей, thank you so much. Бача капа чару бача, это сынды бача пацаны. Рио! И вот в конце Прабуди сказал то, что... Говорит, я когда думал, когда в Москву ехать, я подумал, что я должен сюда привезти нечто особенное. И подумал, ну, конечно же, это должны быть падуки Гурудева, ну, то есть обувь Гурудева. И как раз Гурудев, видимо, в этот момент был в Бразилии. Ну, как обычно это делают ученики. Хопа, купили новенькие, ну, тот же цвет вроде бы, тот же размер. Заметенько подменили, положили туда цветочки в новые. Гурудев пришел, там, миленькие, ну, ладно, как бы, но старенький же у преданного. We have one small small Radha Krishna. Gurudeva gave the name of Radha Rasheshwari. Mm-hmm. Maybe one day we can bring it here to everybody see. И также Прабуджи вот говорит, у него божества Рады и Кришны, Гурудев дал имя Рады Расешвари, и возможно однажды мы тебя тоже принесем на дальше божество. Пранама Сарибо.